Стой. Каким бы мог быть мир без слов? Не будь слов, мы бы, наверное, меньше времени тратили на ненужную болтовню. Меньше говорили бы, больше делали. Мне кажется, все было бы гораздо сложнее. Но каким бы ни был мир без слов, нам легко его представить, даже просто читая эту книгу. В нашем воображении он может быть каким угодно. Ведь мы живем в мире, в котором слова есть. А что ты представишь, открыв книгу, в которой слов нет?